Вторая глава. Будем читать первые 3 стихи там. Первый, второй, третий стихи. «И вас, мертвых по преступлениям и грехам вашим, которых вы некогда жили, по обещанию мира этого, по воле князя господствующего в воздухе, духа, действующего ныне в сенах противления, между которыми и мы все жили некогда, по нашим плотским похотям, исполняя желания плоти и помыслов, и были по причине чадами гнева, как и прочие». Сегодня я буду проповедовать на теме «Как одержать победу над мыслью и чувством». Вы можете писать «Как одержать победу над мыслями». Вы, конечно, понимаете, что я имею в виду плохие мысли. Над мыслью и чувством. И, конечно, плохое, я имею в виду плохое чувство. Как вам одержать победу над мыслями? Вы знаете, мысли очень много людей беспокоят. Я не хочу так думать, что равно лезет. Что тебя делать с такими мыслями, которые непослушны? Которые лезут. Аллилуйя. Видите, мысли играют немало важную роль в нашей жизни. Мысли, которые ты допускают в свою жизнь, мысли, которые приходят к тебе на голову, эти мысли играют большую роль в том, как ты живешь, в том, как ты поступаешь. Те мысли играют немало важную роль в нашей повседневной жизни. И если ты сможешь контролировать свои мысли, следовательно, ты сможешь контролировать свои поступки и отношения к людям. Многие из людей, которые делают плохие вещи сегодня в миру, они это делают не потому, что они плохие. Многие плохие, конечно, но не все такие плохие. И особенно христиане. Вы видите, что часто вы понимаете, что нельзя что-то делать. Но все равно вы не можете себе помочь, чтобы избавиться от некоторых вещей. Вы понимаете, что нельзя это делать, что это плохо. Вы даже уже принимали решение несколько раз порваться с этими вещами. Но часто вы видите, что вы возвращаетесь именно к этому самому вещи, который вы говорите, что вы не будете делать. Потому что мысли всегда вас крутят, всегда давит вас. И когда вы не можете что-то делать, и я даже вам скажу, есть многие люди, которые попадают в критические больницы, потому что они не умеют поставить свои мысли под контролем. Есть некоторые люди, которые себя ненавидят. Есть очень много людей, которые находятся в депрессии сегодня, потому что они не знают, что делать со своими мыслями, которые лезут им на голову. И я вам скажу сегодня, какое мысли у тебя, таков ты. Отметьте себя это, пишите, если вы пишете. Какие мысли у тебя, помысли, какой у тебя, такой ты. Что это значит? Это значит, если у тебя есть мысли о бедности, о нищете, о неудачах, я уверяю тебя, что ты тоже будешь неудачный человек. Если о бедности, ты будешь бедный. Если у тебя мысли постоянно о болезнях, или о раке, который переходит с одного члена семьи на другой, из предки на детей, поколение, то если ты не будешь осторожна, эта мысль станет действительностью, реальностью твоей жизни. Но если вы найдете другой человек, который мыслит постоянно об успехе, человек, который мыслит о благополучии, я вам скажу, у такого человека будет благополучие. Если вы найдете бизнесмен, который исповедует правильно, исповедует о том, что он удачник, что у него все получается и получится, я вам скажу, такой бизнесмен будет процветать. С другой стороны, если вы найдете другой бизнесмен, который всегда полный страхов,
to ja nie znają, może biznes poluszyca, może biznes poluszyca, ja nie znam, jak ja budę. Oni wane się wane poluszyca. Ja to wyboitis, a wasze семьи, jest wy, говорите, что у меня, наверное, семья не получится, с семьей ничего не получится, что-то там не будет, или что-то там не будет. У вас семья будет расслаблена, будет неудачная семья. Мысли играет немаловажную роль в вашей жизни. Не здесь? Поэтому мы читали это местописание. Ефесянам. Я хочу, чтобы вы читали 3 стих. Во 2 стихе Библия нам говорит, что дьявол через князя господствующего в воздухе контролирует людей неверующих. Давайте начнем со 2 стиха. Которые мы когда жили, то есть в миру, который мы когда-то жили, по обычаю мира этого, по воле князя господствующего в воздухе. Бог говорит здесь, что все люди неверующие, которые живут в миру или в мире, они живут не по своей воле. И вы должны это очень четко понимать. Вы должны понимать, что именно поэтому вам надо прибегать из мира в церковь. Поэтому вам надо найти прибежище в Иисусе Христе. Библия говорит здесь, люди, которые там живут, они живут не по обычаю, люди, которые живут по обычаю мира этого, они живут не по своей воле, они живут по воле какого-то князя. Смотрите, написано в Библии. Они живут по воле князя, господствующего в воздухе. Духа, действующего ныне в стенах противления. Если это правда, что все люди, которые живут по обычаю мира сего, они контролируемы сатаной. Они контролируемы духа, господствующего в воздухе, то каким образом этот дух контролирует ими, что они не замечают это? Каким образом это происходит? Интересный вопрос, не так ли? Вы здесь? Почему люди живут в миру, и мы тоже с вами там жили раньше, и люди не осознают, что они не делают те вещи, которые они сами хотят делать? Почему они не осознают, что они не контролируют себя? Почему люди не осознают, что есть какая-то сила, которая их контролирует? Нечистая сила при том. Почему они не могут оторваться сами по себе от этого? И почему они не могут говорить, нет, я не хочу? Потому что есть 3 стих, и я вам здесь покажу, каким образом дьявол контролирует людей и господствует над ними. 3 стих говорит, между которыми и мы все жили. Это значит, мы также все были контролируемы таким же образом. Некогда по нашим плотским похотям, исполняя желания плоти и помыслов, и были по природе чадами гнева, как и прочие. Здесь Библия говорит, что и мы также жили таким же образом, мы также жили, исполняли желания плоти. Мы также жили по нашим плотским похотям. Почему мы жили по нашим плотским похотям? Хорошо, я не хочу жить по похоти какой-то. Допустим, когда я был в миру, я не курил, я не пил, но у меня были другие привычки, другие похоти, другие грехи, которые я не могу, я просто не смог избавиться. То же самое со всеми в миру. Ты не делаешь что-то, не делаешь другое, но зато третий улавливает тебя. Почему все-таки человек не может говорить, что хорошо, я не могу? И все равно, даже если он говорит, что я не могу, и с этими грехами я очень часто говорю себе, что я не буду больше это делать. Я не буду, я завязаюсь, все, я завязался. Но никак. Я могу завязаться месяц, но все, опять поехал. Даже есть люди, которые пили, да, а потом они пошли кодироваться. И они кодировали. Но даже при кодировке они не получают покой. Даже при кодировке они все кодированы, они все их все равно мучают вместе, всякие вместе. Почему они уже закодировались, вроде бы уже все? Почему все равно не могут полностью освободиться от этого?
Tretий говорит, люди живут по похотям. Когда люди живут по похоти, что они исполняют желание чего-то или кого-то. Мало что они исполняют желание Господнего Духа, но это делается через чего-то. Давайте посмотрим, исполняют желание плоти и помыслов. Это когда вы крадите что-то. Почему вы крадите? Потому что есть мысли. Вы исполняете красть, это уже результат мысли, которые были там. То есть, когда вы крадете что-то, вы исполняете желание не самого себя. Потому что ваш внутренний человек, ваш дух не хочет красть. Вы понимаете? Ваш дух не хочет красть, но в это время вы исполняете желание помыслов. Написано желание, исполняющее желание плоти и помыслов. И это уже помыслы дают сигнал дать плоти. Все начинается с помыслов. Поэтому скажите, ваш ум, это есть битва сражения, поле сражения. Ваш разум есть поле сражения дьявола. Там происходит все то, что будет с вами. Единственный способ, каким владеет дьявол управлять людьми, то есть он есть князь господствующий в воздухе, так? Но каким образом он управляет людей? Через помыслы. И плоть, конечно. Но сами мы будем говорить сегодня о помысле. Именно о самой сильной его способ управления людьми. Каким образом дьявол исполняет его желание его сердца здесь на земле? Через помыслы. В Галатам здесь. Поэтому Библия говорит в 3 стихе, между которыми и мы жили когда-то, по нашим плотским похотям. Почему мы жили по похоти, нашим плотским? Почему я начинаю пить, потому что мне хочется? Ты говоришь, почему вы курите? Хочется. Почему вы пьете? Я не знаю, хочется. Почему ты изменяешь мужа? Я не знаю, я даже не хочу. Или жену, хочется. Вот это слово хочется. Что-то скрывается там. Знаете, что я вам сказал, что скрывается там? Это диктовка помыслов. Ты не можешь делать что-то, тебя толкает. Потому что в разуме ты уже все разработал. То, что осталось, это только выполнение того, что уже ты разработал в голове. Поэтому люди живут по нашим похотям, по похотям и так далее, и грехам, потому что они всего лишь исполнители. Они таким образом исполняют того, что были забросены сатаной в их мысли, в их сознании. То есть сатана, не забудьте, если вы забудете все то, что я скажу, не забудьте это. Сатана управляет людьми, миру, церкви, он старается управлять людьми, только он может управлять людьми только через помыслов. А потом, когда человек продолжает это делать, исполнять это потом проникает с головы вниз чуть-чуть, проникает в сердце. А когда это уже входит в твое сердце, ты уже автоматически начинаешь это делать. То есть это уже стало частью тебя. Вы понимаете, о чем я? То есть не сразу дьявол не имеет непосредственный доступ к твоему духу. Дьявол не имеет непосредственный доступ к твоему сердцу. Сначала он пускает все его мысли, все его действия через твой ум, через помыслы. Когда ты уже принимаешь помыслов, и ты начинаешь исполнять это автоматически, это пускает ниже, это становится частью тебе, потому что это уже вошло в твой дух. Но Бог действует иначе, именно противоположно. Каким образом Бог достигает вас? Каким образом Бог достигает меня? Бог достигает нас наоборот. Бог начинает тебя говорить через сердце. Начинает из духа, а потом из духа дает информацию уму. Вы понимаете? Наоборот. Потому что Бог есть дух, он общается своим духом.
А потом твой дух посылает это все. Поэтому к римлянам 10:10. Библия говорит, ибо если ты сердцем будешь веровать праведности, то уста исповедуются о спасении. Видите, ты должен сердцем это начинается. Бог начинает работать откуда? А потом посылает его куда? Разум, а потом ты поступаешь. Поэтому если ты очень слышишь, кто тебе говорит, проверь, откуда это идет. Отсюда или отсюда. Потому что даже если ты раньше был, если этот грех или эти мысли уже был частью тебе, да, раньше, когда ты приходишь к Иисусу Христу, Бог начинает обновлять свой дух. Поэтому никакие информации там уже нету. От дьявола. Он уже стерт. Теперь, как дети Божьи, как знать, если это голос Бога или это голос дьявола, вы слышите? Если это идет отсюда, тогда это дьявол. Если это отсюда, тогда это Бог. Не только от дьявола, иногда это может быть от вас, от вашей плоти тоже. Амен. Поэтому Бог говорит, дьявол, Бог, века сего, управляет людьми, которые не верят в Иисуса Христа, которые живут в мире, которые поступают по обещанию мира сего. Все люди, которые живут как правило, как все, не служат Богу, они живут по обещанию мира сего, и Бог говорит, воистине они живут по воле кого-то, князя, Господь высшего воздуха. Каким образом они даже не знают это, потому что это идет через их собственный разум. Аминь. Теперь давайте вернемся к теме. Почему тема так называется, как одержать победу над помыслом и чувством? Потому что твое чувство тоже, даже то же самое чувство, которое ты имеешь, чувство просто так не возникает. Слушайте сюда, дорогие мои. Чувство просто так не возникает. Даже чувство идет через помыслов, через мысли отсюда. Какие мысли вы себя допускаете, какие мысли вы допускаете в себя, если вы остановитесь на этом мысли, если вы будете разработать эти мысли, это вам обязательно даст какое-то чувство. Поэтому, если вы пишете, вы можете рисовать себе такое. Человек и две нога, и две руки. И в его голове напишите там мысли, а потом мысли порождает, рисуйте сюда, мысли порождает чувства. Так, чувства. А потом от чувства идет, чувство порождает поступки. Или отношения к людям. Мысли какой-то. Поэтому вы должны просеивать, просеивать мысли, которые вы пропускаете в вашу голову. Но ты говоришь, я хочу, но я не могу. Поэтому мы проповедуем об этом сегодня. В конце этого учения ты будешь знать, как тебе просеивать мысли, которые идут через себя. И как тебе одержать победу над ними. Поэтому, если ты не пишешь, тогда закажи кассету. Аллилуйя. Потому что слишком много христиан сегодня, которые живут в разочаровании. Каждый день разочарование. Я уже опять загрешил. Я не могу. Не получается у меня никак. Почему? Потому что они не знают, как одержать победу над плотью, над мыслями и над чувством. То есть, мысли, которые ты допускаешь в голове, порождают чего? А чувства порождают чего? Поступки. И я вам хочу что-то сказать. В принципе, вы не можете избавиться от мыслей до конца. В принципе, вы не сможете избавиться от мыслей. Знаете почему? Потому что у вас есть глаза, у вас есть язык, у вас есть уши, у вас есть, что еще? 5 чувствительных органов. У вас есть нос, а потом у вас есть, ручки, молодец. Потому что у тебя есть вещи в себе, которые вызывают. И когда твоя рука касается что-то, это создается какое-то место у тебя в голове.
Когда ты видишь что-то, мысли образуются в твоем мозге. Когда ты нужно что-то там появляется. Тем более, когда ты пробуешь что-то. И даже когда ты слышишь что-то мысли какие-то образуются. Да, конечно, ты можешь избежать от некоторых вещей, которые ты слышишь. Ты можешь, Псалом 1 Псалом говорит, что не образуйтесь, но нечестивыми. 1 Псалом. Да, ты можешь убежать от некоторых вещей. Да, ты можешь выключить телевизор, что я не буду смотреть телевизор. Но кто из вас знает, что все равно ты не убежишь от всего? Алло? Даже если ты уйдешь в монастырь, ты не уйдешь от всего. Даже в монастыре есть искушения. Алло? Если ты станешь монком, если ты станешь монашком, все равно у тебя будет там искушение. Куда ты потом будешь? Уже все. Потому что даже там, ты не смотришь телевизор там, а ты не слышишь радио там, но все равно что-то будет проникнуть. Аминь? Поэтому лучшее решение – это знать, как одержать победу над теми мыслями, которые идут к тебе. Аллилуйя. Поэтому давайте, пожалуйста, откроем вместе с вами. Так, здесь сначала откроем. Откроем Бытие, 11 глава. Бытие, 11 глава, 6 стих. Это я хочу вам показать, что, как можно это говорить. Напишите себе этот принцип, вы должны это тоже знать. Что imagination, и как это по-русски будет? Imagination is stronger than your will. Это по-английски. Помышление сильнее твоей воли. Пишите там. Помышление сильнее воли. Помышление. На чем вы мечтаете, сильнее даже вашей воли иногда. Вы поняли, что я говорю? То есть вы не хотите это делать полностью, все, завязался, как говорится. Но потому что мысли есть у вас в голове, потому что помышление идет, вы не будете знать, когда автоматически нарушается ваша воля. Здесь я вам это докажу в Библии. 11:6, Бытие. И Господь сказал, вот один народ и один у всех язык. И вот что начали они делать, и не отстанут они от того, что задумали делать. Видите, Бог здесь говорит, вы помните ситуацию, историю это, вы знаете историю? Это когда люди построили Вавилонская башня. Что за башня, которая говорит, что мы достигнем Бога, мы построим себе башню и мы будем как Бог, мы доберемся до Бога. Заметьте себе, пожалуйста, что здесь, что Бог сказал, что то, что они задумали делать, никто не может им остановить. То есть, они не могут остановить. Они сами не могут остаться от того, они не могут переостановить того, что они хотят делать. Они уже задумали делать. То видите, на самом деле, они, может быть, знают, что это грех. Что им это не удастся. Они не хотят это делать. Но Бог говорит, потому что они задумали. Алло? Потому что они задумали уже это, над этим. Они уже размышляли об этом. Это уже их воля. Уже была нарушена. Поэтому единственный способ, как Бог мог их приостановить, это рассоединить их. Или уничтожать их. Поэтому это должен вам подсказать что-то. Что помышление сильнее воли.
следовательно, надо уничтожать мысли, как только что они входят в вашу голову или в ваш ум. То есть нельзя, первый способ, первый путь разобраться с мыслями, это не помышлять над нежелательные мысли. Не помышляйте. Я вам расскажу, как это работает. Кто-нибудь из вас когда-то смотрел телевизор? Фильм какой-то, художественный. Когда-нибудь смотрели? Смотрели. Я вам просто хочу показать силу помышления. Обычно идет сюжет какой-то. И, возможно, они могут показать такой сюжет, что женщина и мужчина, они держат себя, друг друга, и начинают раздеваться. Может быть, они разделись до вот так. А потом кадр переключается в другой сюжет, другой кадр. Они уже начали целоваться и так далее. И когда они переключились, другое это самое, вы знаете, что психология говорит, эти люди, которые создают фильмы, они понимают, что это психология. Они, может быть, на самом деле ничего уже не делают. Уже все перестало, но они поставили вас в такое положение, чтобы вы уже скрутили этот фильм до конца. В своем уме. Потому что эти люди, эти журналисты, я тоже журналист, я понимаю эти тактики. Потому что эти люди понимают силу помышления. Вы видите? И они не виноваты уже, потому что ты уже играешь остальное, это ты уже доигрываешь. Есть некоторые из вас, даже 2 дня спустя вы еще играете этот сюжет. Даже я знаю таких людей, которые не могут спать, потому что только крутят, а фильм уже давно закончился. Но есть другие сюжеты, то есть я просто это как пример только сказал. То есть, допустим, это пример того, что ваши глаза видят. Но есть другие примеры таким же образом, когда вещи посылают информацию, посылают мысли вам. Допустим, когда смотришь телевизор таким образом и начинаешь раздеваться и так далее. Как тебе бороться с таким вещами? Потому что информация уже пришла. Видите, информация уже пришла в твой разум. Как тебе бороться с этим? Это о чем мы будем говорить сегодня. Тебе надо, во-первых, остановить этот кадр. Преградить. Не продолжать размышлять. Потому что раз ты продолжишь размышлять, все, ты захвачен. Потому что, как мы уже говорили, помысли порождают чувства. И когда ты начинаешь размышлять, и у тебя обязательно, какой бы ты ни был силен, чувство появится. Если чувство уже появилось, надо исполнить это чувство. Потому что чувство тебя толкает к чему-то всегда. Тебе научится тогда исполнить этого. Может быть, еще хуже, в это время нет возможности, чтобы исполнить. Может быть, ты не женат или ты не замуж. Или, может быть, нет мужа. Тогда уже все, поехал. Надо уже найти способ исполнять чувства. Что тебе надо делать? Ты получаешь информацию, приходит к тебе, выбери, над какими информациями нужно остановиться. Остановиться. Или какую информацию надо тут же выбросить. Над какими информациями нужно размышлять. Дорогой мой, слушайте сюда. Библия говорит, что не будьте неразумные, будьте разумными. Если есть вещи, над которыми стоит размышлять, здесь на земле верующему человеку, это стоит только размышлять над теми, что вы слышите здесь в церкви. То, что ты слышишь по радио, по телевизору или по газете, размышлять над ними не стоит ни на секунду. Размышлять даже 1 секунду не стоит. Вы просто тут же тебе дали информацию, слава Богу, аллилуйя, ты поехали дальше. Да, можно хлопать, можно аплодировать Иисуса, это не грех.
Betio adinaset šest. Bog sam videl ih. I Bog sam pojao što už все, уже опоздал. Бог сам понял, что уже поздно. Потому что эти люди уже задумали что-то. И не просто задумали что-то, это мысли уже порождало чувства. И даже это не остановилось на чувства. И очень часто люди даже не могут остановить чувства. И чувства уже породило действие. И действие, они уже начали строить. Поэтому Бог говорит, что поделать? Не придется только их рассоединить и все. Дорогие мои, если ты позволишь мысли, неудачные мысли, негативные, отрицательные мысли завладеть свой ум, отрицательные мысли, напишите себе это, все отрицательные мысли, все негативные мысли, все угнетающие мысли не от Бога. Бог не хочет тебя угнетать, дорогой мой. Бог хочет тебя обманывать. Бог хочет тебя поднять настроение. Потому что Бог знает, что если, допустим, Он тебя даст, или кто-то тебя даст отрицательное, допустим, кто-то подошел к тебе и говорит, у тебя никогда ничего не получится, ты неудачник. Ты уже слышал это, что у меня ничего никогда не получится. У меня никогда не получится. И ты начинаешь думать об этом. Думать об этом. Все вещится там, крутится там. У меня никогда ничего не получится. У меня никогда... И мысли порождают чего? Чувства. Такая мысль, допустим, что у меня ничего никогда не получится. Я буду неудачником. Что это может порождать? Депрессия, уныние, равнодушие. И многие из вас, вы находитесь в ваше положение сейчас, вы находитесь там, где вы находитесь сейчас, потому что вы допускали когда-то мысли такие в вашей жизни. Поэтому ничего не получится. Депрессия, папа. Потому что мысли всегда порождают чувства. Поэтому посмотри на твою жизнь, посмотри, в каком состоянии ты находишься сейчас. И что за мысли привела тебя к этому состоянию. Потому что ты размышлял над ними. Дорогие, это не просто доведет тебя до уныния и до депрессии, но депрессия тоже порождает действие или бездействие. Когда ты в депрессивном состоянии, ты уже парализирован в духовном мире, ты уже многому не способен. Ты уже не сможешь исполнять и делать многие вещи. И очень многие верующие подходят ко мне, они говорят, пастор, ты слышишь, что он говорил обо мне? Я не верю, что такие люди могут ходить в церковь, такие люди ходят в церковь, и такие вещи говорят. Как они могут такое делать? Я говорю, но пускай они это говорят, Бог разберется с ними, но вы переживаете за это, вы уже приняли это уже стало ваш груз. Как они могут это делать? И это порождает автоматически какое-то чувство в тебе. Поэтому если ты видишь кого-то, кто неправильно делает или поступает, если ты видишь людей, которые делают что-то неправильно, хорошо, что ты видишь, но не помышляй над этими вещами плохими, которые они делают. Нельзя такое делать. Если ты это сделаешь, ты сам попадешь в это обстоятельство. Я говорю, как эта сестра отступила от Бога? Почему? Так случилось. Это порождает какое-то чувство в тебе. Я знаю очень много пасторей. Я пастор, поэтому я общаюсь с пасторами. Я знаю очень много пасторей. У них может быть 200 человек в церкви, может быть 400, может быть даже меньше, может быть 50, может быть 100 человек. И они сами грустные люди. Я пастор, так тяжело. Проблема.
Ya hoje chuchurou com no ya pastor, aleluia, bom je babogi. O de minha pedida se ele faire qui, il te hoje. Mas aí depois chama daqui pastor Astradait. Mas vamos já nice. Kaka deja pabed nad meste. Mas vamos já kaka budiche pastoria. Me primeiro hoje não galudi vofes. Mas tem problema não include. Este tipo de rasmeslat e a stanovista na problema drugi include. Ali te das força unistocha. Vai também te informar que prihudet, que as doenças nem nada e fuscat, para olhar este te puste sim, ali para as deuses que da chuva também e какие chuva, это отрицательная chuva, ты становится какой же. Допустим, когда я еще не стал пастором, я очень боялся быть пастором. Очень боялся, потому что говорю, всем тяжело так. Почти со всеми пасторами, которыми я разговаривал, все плачут. Ну, не физически так, но всем плохо как-то, все жалуются. Как будто это не самая лучшая профессия в мире. Для меня это самая лучшая профессия в мире. Они жалятся. Пасторы, они знают, что я говорю, правда? Они жалятся, они... Ну, тяжело. Как ты дела? Ну, брат, с Божьей помощью. Не умею же победить. И я сказал, теперь, когда я уже пастор 3 церквей, я могу сказать, я это сделаю. Я напишу книгу. Как быть пастором без слез. Я не знаю, когда это будет, но наши стенографисты, или как их зовут, они нам помогут. Я напишу одну книгу. Как быть пастором без слез. И тебе тоже надо написать книгу. Как быть бизнесменом без слез. Как быть сокровище, да? Сокровище без слез. Как быть... Но тебе сначала надо перестать плакать сначала. Как быть лидером прославления без слез? Серьезно. Потому что люди пропускают все разные мысли в себе, и они позволяют тебе размышлять над этими вещами. Поэтому, если ты видишь, что кто-то поступает неправильно, ты слышишь что-то неправильное или отрицательное, негативное, тебе не надо остановиться на этом. Тебе не надо размышлять над этим. Не размышляй никогда над отрицательными, негативными вещами, которые ты слышишь, видишь или ощущаешь. Никогда не останавливай над ними. Потому что то, что они задумали, никто не может остановить их в исполнении. То, что они задумали, нельзя уже остановить их. Если ты задумаешь это. И давайте я скажу вам что-то. Многие люди здесь в зале сегодня, Бог только что там не говорил. Я хочу это сказать, это не очень корректно, но это правда. Многие живут в грехе анонизма, или как это? Анонизма. И, вам не надо изгонять бесов из вас. Не потому что это режимы. Это плод. Это мужчины и женщины. Они удовлетворяют себя самого. Вы знаете, почему это происходит так? Потому что вы не знаете, как контролировать ваши мысли. То, что они задумали, они исполняют. Если вы задумали это, если вы позволяете себе задуматься над этим, мастурбация порождается, потому что нет средства. Ведь каким-то служба появилась. И теперь служба уже появилась, уже поздно. Потому что то, что задумались, никто не может остановить их от исполнения этого. Дорогой мой, как
estou mesmo informação que aquele artista também ele para sexual exagera ele não põe informação porque ele tem fraso para isso aqui e do mais a tanto de bom gabarito. Então, nina da molista já tivesse a igreja best of analysis, aí tá yeronda. Tu ganha da disciplina rova subia, tu ganha da disciplina rova subia, stop subia stanovic, mesmo когда приходят. И сразу начинают размышлять о вещах Божьих. Аллилуйя. Я говорю аллилуйя. Аминь. Давайте откроем Ефесянам. Если наш ум очень важно, и нам надо защищать наш ум, аминь, потому что там дьявол хочет превратить наш ум в поле сражения. Поэтому нам надо сохранить наш ум, то, что мы слышим, то, что мы видим и так далее, потому чтобы это не стало поле деятельности дьявола. Ефесянам 4, 22 по 24 стих. Отложить прежний образ жизни ветхого человека, изливающего и в обольстительных похотях, а обновиться духом ума вашего и облечься в нового человека, созданного по Богу в праведности и святости истины. Видите, когда Библия говорит, чтобы мы отложили вечного человека и оделись нового человека, центральный стих там, центральный в этом, том, чтобы отложить старого человека и облечься в нового человека, центральный роль там играет нашего ум. Поэтому ум ваш может быть обновляться именно Духом Святым. Позвольте Духу Святому, чтобы Слово Божие и Дух Святой занялся ваш дух, ваш ум, чтобы ваш ум был занятым Божьим вещам. Аминь. Каким образом это делать? Каким образом то, что написано здесь, обновить ума духом? Каким образом вы можете духом обновить ваш ум? Я вам покажу практически, как это. Это через слово, но вам надо это видеть Слово Божие. Колоссянам, откройте, пожалуйста. Колоссянам 3:16. Колоссянам 3:16. Колоссянам 3:16-17. Слово Христово да селится или селяется в вас одино. Слово Христово да селяется в вас одино. Видите, когда вы были в миру, это правда. Вы накоплялись различные информации. И я вам скажу правду. 90% из них это гадость. Это честно, я вам скажу. Это грязь получается. 90% информации, которую люди набираются в миру, может быть 90%, но не менее 75%. Информации, которые вы набираете, это не полезная информация. Это все грязи. Теперь, когда вы уже пришли к Богу, да, ваш дух спасен, ваш дух обновился, но ваш ум еще не обновился, дорогой мой. А Бог говорит в том, чтобы одеться в нового человека, в том, чтобы облечься в новым человеком и отложить старого человека, что в этом играет роль наш ум. Если ты не можешь полностью облечься в нового человека, без своего ума, тогда тебе не что-то делать со своим умом. Серьезно? Бог говорит, облечься в нового человека, и он говорит, обновляясь ума вашего Духом Святым. Это значит, ты не сможешь полностью облечься в нового человека, если ты не обновишь свой ум. Да, надо заняться, о чем-то надо и думать. О чем-то надо продолжать думать. Потому что твой ум привык работать.
Возле того-то Библия здесь и говорит, Колоссянам 3 глава 16 стих, чтобы после того, как вы приходите ко Христу, у каждого человека есть задача для себя. Какая задача? Наполнить свой ум Словом Божьим. Слово Христово, да селается у вас обильно, да селается в вас, ваш ум, наполните свой ум Словом Божьим обильно, не просто немножко, обильно, исполните Словом. Слово Христово, да селается у вас обильно. Со всякою премудростью. Научайте и разумляйте друг друга псалмами. Это значит, вы можете также обновить себя через псалмы. Не только себя, но и других. Это значит, когда Слово Божье обильно селяется у вас, вы начнете автоматически петь. Вы идете в трамвай и вы поете. Вы одна дома или один дома, и вы говорите, аллилуйя, аллилуйя, шея слова и так далее. Вы просто поете, ваш дух поет. И, дорогие мои, тебе надо петь не только себе, тебе надо начинать петь другим. Потому что Библия здесь говорит, что наседайте себя, и других, и друг друга. Начинайте друг друга псалмами. Поэтому не просто скроете, да, не скрывайте, когда вы поете себя. Да, слава Богу. Говорят, что пускай все придут в группу прославления, они готовы вас принять. То есть Библия говорит, что мы не только пели друг другу, но мы даже начали воспевать друг другу. Не стесняйся, что ты поешь. Псалмами, словословием и духовными песнями. Во благодати воспевая в сердцах ваших Бог. Друг другу и в сердца наши. 17 стих. И все, что вы делаете, словом или делом, все делайте во имя Господа Иисуса, благодаря через Него Бога и Отца. Все мысли, которые приходят к тебе, каким образом тебе проверять, держать их при себе или сразу отчесть. Что тебе надо делать это мысли, это идея, благодарить он Бога, благодарить. Прославляет ли это Иисуса Христа? Прославляет ли это Бога? Делает ли это честь? Не только мне, но Богу. Есть много вещей, которые тебе делают честь, делают тебя большим, выглядит хорошим, но Богу это не делает честь. Всякая мысль, которая приходит к тебе, задай себе этот вопрос. Через это пропускай его. Через это пропускай. Прославляет ли эта мысль? Если не прославляет Бога, говорит, что сейчас слова поверишь ты, я буду верить слову Господа. Я говорю, что нет, ты мне не нужен, я возьму другое место, которое прославляет Бога. Но я буду верить только слову Господа. Аллилуйя. Поэтому, во-первых, вы должны наполнить себя Словом Божьим. Вы видите, если вы наполните себя Словом Божьим, и Слово Божье, вы начнете думать по-божьему. Алло? Если вы начнете думать по-божьему, по Слову Божьему, мысли порождающего чувства, а чувства порождающего... Вы знаете, почему многие из вас не имеют служения? Знаете, почему вы не нашли себе служение? Потому что у вас не те мысли. Если вы селяете в себя Слово Божье из Библии, у вас всегда будет только чувства и мысль о том, Господь, дай мне служение. Вы будете с утра до вечера молиться Бога, чтобы Он дал вам служение. Поэтому, когда я подхожу к кому-то, я говорю, вы какое служение несете в церковь? Он говорит, что, никакое. Я сразу пою, что это человек не духовный. В нем не живет Слово Божье. Потому что если Слово Божье живет в нем, селяется в него до избытка, это слово порождает мысли о том, что надо больше служить Богу. Надо посвятить себя Богу. И если это мысли есть, если чувства это есть, это мысли порождают чувства, если чувства есть, будет делать. Ты всегда будет искать, чтобы делать что-то для Бога. Поэтому в конце служения сегодня, если у вас есть эти мысли служить Богу, чем так служение, подойдите, пожалуйста, к лидерам, они будут здесь ждать.
Tosto jest, który zajmował этими делами. Поэтому Бог говорит, после того, как мы приходим к Богу, все гадости, которые у нас были там, Римлянам 12:1-2, говорит, что не сообразуйтесь с веком сим, не сообразуйтесь с миром этим, но преобразуйтесь ума вашего. Каким образом? Через слово, чтобы слово обильно начало жить в вас. И если у вас будет слово, у вас, ваши мысли будут только мысли, которые соответственны чему? Слову Божьему. Потому что слово в вас обильно. Поэтому мысли, потому что слово дает мысли, и мысли, которые у вас будут, тогда будут только мысли, которые сообразуются с словом. Следовательно, ваши чувства и ваши действия. Откройте, пожалуйста, Притчи 23. Притчи 23 глава. 7 стих. Притчи 23, 7. Потому что каковы мысли в душе его, таков и... Чего? Какова мысли в душе его, в уме его, такова и он. Смотрите сюда. Все. Поднимите ваши головы. Какова мысли у человека, таков он. Теперь, какое место у тебя? Обычно. Какое место ты поймаешь себе обычно? Какие мысли? Мысли, которые прославляют Бога, или наоборот? Вот такой ты. Если мысли, которые всегда тебя господствуют, всегда, это мысли о суете, вот ты такой суетный человек. Ты человек суетный, получается. Если ты поймаешь себя только постоянно с мыслью о моральности, ты аморальный человек. Бог говорит. Какие мысли у него в голове? Таков он. Ты чего не поделаешь. Написано. Поэтому, если ты хочешь быть праведным человеком, если ты хочешь быть богобоязненным человеком, наполни себя Словом Божьим, чтобы твои мысли могут быть такие мысли, которые благие и прославляющие Бога. Я не понимаю, как человек, который ходит с утра до вечера на работу и делает вещи, мирские вещи, никогда не молится, не читает слова. Я не понимаю, как такой человек может прославить Бога, как у него может быть мысли хорошие. Человек, который в воскресенье гуляет собака, прогуливает собаку по парку. Я не понимаю, как такой человек может прославить Бога, как его мысли может быть благой. Такой человек не может быть благой, просто невозможно. Я не понимаю, как человек, который занят только деньгами, суеты. Нет времени для Бога. Как такой человек может иметь благие мысли? Невозможно. Человек суеты, он сует. Какие мысли у человека, таков он. Поэтому, дорогие, да селяется в вас обильно слово Господне. Второе послание Коринфянам. 2 Коринфянам 10 глава. 2 Коринфянам 10, 3 по 5 стихи. 2 Коринфянам 10, 3 по 5 стихи. Ибо мы, ходя по плоти, но не по плоти воинствуем. Оружие воинствования нашего не плотские, но сильные его том. На разрушение твердынь ими не спровергаем замысли. И всякое превозношение, восстающее против познания Божия, и пленаем всякое помышление, послушание Богу, Христу. Теперь я закончил мою проповедь тем, что я хочу вам подсказать еще раз. Я уже это упоминал в процессе проповеди, но я хочу вам на основании Писания сказать вам, что вам надо делать с мыслями, плохими мыслями, которые лезут вам на голову. Первый пункт. 4 стих говорит, оружие воинствования нашего не плохие,
но сиnie Богом на разрушение твърден и не спровергаем замисли. Заметьте себе это слово «не спровергаем». Не спровергаем замисли. Любое время, когда какие-то мысли или замысли появляются у тебя в голове или в уме, тебе надо иметь только одно дело с этими замыслями, только одно дело. Остановить их и не спровергать. Что такое не спровергать? Вещи, которые остаются, ты не спровергаешь. Отвергать. Не спровергать – это сильнее слово, чем просто отвергать. Не смирись с ним. Возьми и уничтожай до конца оружие во имя. Какими оружиями? У нас оружие первое – имя Иисуса. Во имя Иисуса я отказываю от этой мысли и уничтожаю ее во имя Иисуса. Слово Божие. Возьми Слово Божие. Библия говорит, что я призван не к нечистоте, но к праведности. Поэтому именем Иисуса всем надо принадлежит дурачные мысли такие. Или как это у вас говорят? Дурацкие мысли. Есть такие. Не спровергай кровь Иисуса Христа, я покрываю свой ум. Вот наше оружие. Кровь Иисуса Христа, я покрываю свое сознание, свой ум. Я не хочу слышать лжи голосы. Во имя Иисуса я слушаю только голос своего царя, своего пастыря, Иисуса Христа. А то, если вы не будете разбираться и не спровергать этими мыслями, дьявол продолжает контролировать нас. Помните, дьявол, князь, господствующий в воздухе, управляет людей мира этого. Каким образом он это делает? Через мысли, через замысли. Если вы не сможете не спровергать замысли, которые дьявол посылает с вами, вы будете жить по воле кого? Князя, господствующего в воздухе. Некоторые говорят, я не знаю, но мне хочется курить. Я не знаю, но хочется просто... Нет, потому нет. Просто так хочется не бывает. Не бывает чувства без замысла. Поэтому если ты хочешь контролировать мысли, когда чувства твои, контролируешь свои замысли. Ты говоришь, я знаю, что я очень верующий. Некоторые молодые девушки так говорят. Мне 21 год, или мне 20 лет, я верующий, я знаю, что нельзя иметь этими парнишками, которые бегают за вами там. Как их зовут? Друг, да, или как? Да, любовник или что. Я не знаю, просто организм тебе. Какой организм? Это неправда, это ложь. Поэтому тебе надо начать отсюда. Неисправность. Это неправда. Во имя Иисуса Христа я новое творение. Во Христе Иисусе я прославляю Бога в своем храме, потому что тело мое – это храм Духа Святого. Я не курю, я не наполняю свое тело дымом, я не пью, потому что храм Божий живого. Ими не спровергаем. Что значит не спровергать? Допустим, кто-то говорит, иди смотри на эту красивую девушку. Или иди украсть это самое. Я говорю, дьявол, именем Иисуса Христа, это не мое. Я спасен, она вообще мне недостойна. Она из другого царства. Она из царства тьмы. Я над этими вещами. Я больше просто. Всего-навсего. Я просто над. Прелюбодеяние блуд – это не качество Божие. Это качество для сатаны, а я дитё Божие. Поэтому во имя Иисуса вон. Я просто, что значит не спровергать? Ты просто отложишь это, просто даже не задумывайся, даже на секунду. Просто все. Слава тебе, Господи. Первое, что надо делать с такими мыслями, которые приходят к тебе, не спровергай, не спровергай, не спровергай. Я не знаю еще, когда я смогу проповедовать над этой темой, но вам это надо. Поэтому, если вы мудры и умны, возьмите кассеты, аудио или видео. Сразу после служения будет аудио уже готовы.
E video budu patom, zakajite se bia patom, za moja vitoka shenet dor ya budu shitata ku propa vedesha. Moja bia shenet, ya kuto ivosna. Paitamu, ni pas volte diavolo, ustроит, превратит ваш ум в поле сражения. Если вы начнете задуматься, есть некоторые люди, которые сидят на одном месте, они, Саша, задумались, у меня такого не бывает, серьезно, спросите у моей жены, у меня такого не бывает. Я не могу сидеть на одном месте, только чтобы... Он уже терялся. Потому что они задумываются, они не контролируют свои мысли. Мысли Господь над ними. Nonsense. Будь себя всегда. Будь бодрствованный всегда. Живи жизнь всегда. Даже есть некоторые такие люди, которые теряются даже в разговоре. Они еще никуда не уехали. Ты разговариваешь с ними, они уже... Не контролируют себя. Их дух не контролирует их. Твой дух должен быть в контроле всегда. Один, это по секрету я вам это говорю. Но я все равно не назову, кто это такой. Один пастор только что приезжал ко мне домой, и со мной разговаривал. У него машина, он водит свою машину. И говорит, ты знаешь, я чуть не упал. Я говорю, что случилось? Потому что я вожу свою машину, и я вижу эту девушку красивую, она останавливает машину. А я говорю, о, такая красивая, я остановлю, я возьму ее. И я остановил машину, и его вел. Я уже чуть-чуть не заехал к чужой, только говорю, что я делаю? Я не пастор. И что это такое? Человек не контролирует себя. Мысли не надо замышлять. Он говорит, я уже все пошел. Ему пришлось показать это, потому что мысли он не поставил мысли под контролем. Чтоб дьявол бы усвоил, церковь бы упала, все бы, шум бы рассеялась по городу. Если мы хотим контролировать наши чувства, мы должны контролировать наши помыслы. Пускай она всегда будет благой у тебя во имя Иисуса. И также Библия говорит, и всякое превозношение, восстающее против познания Божия, мы не спровергаем также. Всякое превозношение. Если ты наблюдаешь гордость у себя, знаешь, что гордость не может быть от Бога. Особенно гордость, которая тебя подсказывает что-то против Бога, против сердца, против верующего. Ты знаешь, это дьявол просто не останавливает, не думай на секунду над такими вещами. Я не знаю, что в эту церковь вообще, может быть, это неправильно и так далее. Не рассуждай над таким вопросом, это не подлежит рассуждению. Если мысли восстает против Бога. И пленяем всякое помышление, послушание Христу. Следующее, то, что тебе надо делать, когда ты отвергнешь и не спровергаешь, тебе надо пленять. Я такое пленять. Это поставил плен. Послушанию Христу. Это поставить себя и все мысли под контролем. Под послушанию Христу. Ты держишь свои мысли, чтобы они всегда были согласны Христу, согласно Богу, Божьей воле. То есть ты говоришь, Иисус Господь, я ставлю Иисуса Христа над этой мыслью. Я ставил Иисуса Христа над этой проблемой во имя Иисуса. Ты должен все поставить под Иисусом, покрой Иисусом, покрой с кровью. Я слышал одного проповедника, он говорил, он ездит по странам, и в некоторых церквях он проповедует, там ужасные проставления. Просто нельзя выдерживать. Пока ты слышишь проставление, тебя не только очень заспать, но ты теряешь все помазание, пока ты слышишь проставление, потому что там никакого помазания там нет. И он говорит, Господи, что мне делать? Я уже терял все помазание, пока я слушаю эту группу. Поставь все под кровью. Просто не смотри на них, просто ставь это под кровью. Пускай кровь Иисуса, ставь под кровью.
Таким же образом, тебе всякие мысли надо поставить под Христом, повиновение Христу. Аминь. Аминь. И видите, когда вы это делаете, когда вы не свергаете все мысли, все равно вам захочется думать о чем-то. Все равно вам приходится думать о чем-то, если вы не чистые силы отвергли, если вы не замените чем-то другим, они возвращаются. Вы видите? Поэтому вам надо заменять это с другим вещам. Какими вещами? Филиппийцам 4:8. Многие из нас, мы заботливее, мы заботимся о вещах, мы переживаем. Знаете, почему люди переживают обычно? Потому что они размышляют над ненужными вещами. Вы здесь? Они размышляют над страхом, размышляют над боязнью, размышляют над вещами, которые не от Бога, которые не под послушание Христу. И когда ты размышляешь над вещами, которые не под послушание Христу, у тебя начнется переживание, забота и так далее. Ты начинаешь переживать. 8 стих. Наконец, братья мои, что только истинно, что честно, что справедливо, что чисто, что любезно, что достославно, что только добродетель и похвала, о том помышляйте. Слышите, о чем вам надо помышлять? Мы тоже помышляем, видите? Но вы должны проверять ваши мысли. О чем я сейчас мыслю? Эй, сестра, о чем вы сейчас мыслите? Вот. Надо всегда спросить себя, о чем я мыслю сейчас, о чем я думал сейчас. Это прославляет ли Бога или нет? Библия говорит, вот о чем надо думать. Надо думать только о том, что только истинно, что только честно, что только справедливо, что только чисто, что только любезно, что только достославно, что только добродетель, что только похвала, о чем и только о том помышляйте. Теперь, узнали ли вы что-нибудь о том?